Движемся в сторону Ольхона. Остановились после Баяндая перекусить. Это кафе. Называется «Три медведя». Дайте я тоже что-нибудь съем. Станет твоим совсем. Поехали дальше. Мы покушали. Автобус. Моя остановка. Чего я столько сидел? Раньше не вышел. Нагрелась. Сейчас запылился по дороге. Тут вообще резко. Я плавать не умею. Вот по самые сапоги. Колесики помыли. Ну, это бакланы. Бакланы и чайки. Вот мы остановились. Перекусить. Я есть осторожно мастеровала. Молодец. Первое место ночевки. Этот красивый дяденька нас сюда довез. Выезд на лед запрещен. И что, мы даже на коньках не покатаемся? Да. Ольхон заканчивается. Это был тост. Точно. Смотри, какая луна. А она только народилась. А на такую луну надо волосы подстригать. Давай сегодня тебе А мы встречаем рассвет. уже встретили. Мы уже встретили рассвет. Чашечкой ароматного кофе. Может, мы через хребет на автобусе рванем? Сижу такая, жду трамвая. А тут ветра нет. Классно, да? Да, здорово.
Наконец-то показалась деревня. Перевалочная цель нашего путешествия. У нас обед. Прикольная техника. А что это? Для чего? Локомобиль или как он называется? Типа ехал? Да, на дровах, на паровой тяге. Ту-ту! Колесики такие классные. Да. Их не спускает. Подкачивать не надо. Прибайкальский национальный парк. Смотри, как я коврик приладил. Прикольно? Да, молодец. Ну что, мы собрались. Время 2 часа дня. Будем выдвигаться по прямой 7 километров примерно. Туристка идет. А? Ага. Прямо наш перевал. Вот раздел Лены. Отдыхаем. Маленько устали. А вон дома видны. Вон Ангурены, вон Байкал. Вот это привет. Вполне себе ледничок такой. Тропа. 5:30, вышли 5:30. 4 часа идем. Туристка моя идет. Ничего не боится.
Ощущение, что перевал уже вот-вот. А его все нет и нет. Комары появились. Вот у нас перерыв, перекур. Съели по батончику. Мы пришли. Таня быстро палаточку ставит. Тут золотари работали. Устали. Чай, палатка. И все, наверное. Угу. Следы есть. О, девушка в фуфайке. Не видно ничего с этой горы. 7 утра. А у нас уже капучино. С корицей. Спали мы хорошо. Вот спрей от клещей. Местных. Вот они, ласточки, откуда. Я думаю, откуда они тут взялись? При желании можно и переночевать. Вот они тут и живут.
Собираемся домой. Время без 15:08. Решили пораньше сегодня выйти, чтобы солнце нам не мешало. Погодка чудесная. Ночью нас козел пугал. Под утро с другой стороны, видимо, обошел нас. Тропа вся заросла, но угадывается. Все, спускаемся уже вниз, седловину перешли, дошли до воды. Теперь выливаем из наших бутылок, оставляем по чуть-чуть только попить. И там Байкал. Давай по бревну, наверное. Не хочешь? — 22 июня. Хозяин похулиганил. Вот еще одна кедрушку откусил хулиган. Вот опять. Он их грызет. Вот их сразу несколько отгрыз. Елок этих. Артур написано. Ага. Чмо. Чмо? Не видно, что ли? Смотри, видишь следы? Он след в след подходит. Вот прямо вот след в след. Пойдем, Коля, пожалуйста. Сейчас. Попросила еще. А здесь он грызет. Видишь, он какой нервный чувак. Все дерево обкусал. Злился на кого-то, что ли? Вообще нервный зверек какой. Ты сам где тропу метит, тут не заблудиться.
Я смогла дойти Дайте с ним. обратно. Спасибо, Господи, за мой отпуск, что я вернулась обратно. А, Все, дошли. Ой, тут колючки. Тут рыбы нет. Маки. Желтые. Что, в суп добавим? Веселый суп. Моропейный клять. Ну лапшу достала, нам паштет шесть достал не будем. Чай. И лапша. Сухарик. Нет, тут самое интересное, тут детей-то фиг. А пиво где? Не знаю. Ух ты. Вот люди, смотрите, до чего доводит мужчина единственный, который приводит вас в лес. Не верьте никому, никуда не лезьте, потому что оттуда вы хрен слезете. Да ну нафиг. Давай, не бойся. Я, если что, снизу тебя подберу. Она пошла прямо. Отдай здесь этот хлеб. Пусть она его спрячет.